Почему люди становятся психически нездоровыми? Две причины. Первая – это физиологическая, ну что-то на уровне тела не так пошло. И вторая – это причина психологическая. То есть был какой-то опыт, с которым психика не смогла справиться. Да? Это мог быть реально какой-то страшный опыт. Это мог быть опыт, который, ну, вроде так со стороны ничего такого супер страшного, но вот ребенок мог быть очень маленьким или просто особенности психики. Сойти с ума – это психическая защита. Если мне невыносимо жить в этом мире, да, с тем, что есть, я выбираю на каком-то уровне сойти с ума, то есть уйти в какой-то параллельный свой мир. Нездоровые безумные люди, они живут в параллельном мире, да, в своем каком-то мире. И Карл Густав Юнг, швейцарский психиатр, он много работал именно с психически нездоровыми людьми, и он говорил про то, что если бы он даже мог всех их вылечить, то не факт, что он бы это делал, потому что непонятно, мы делаем благо такому человеку или наоборот. Да? Он работал, у него такие были сложные случаи, например, как вот мать, которая убила своих детей, там сложная была предыстория, но вот так вот, и она сошла с ума, потому что как это выдержать, да? Как справиться с этими чувствами, как это принять, вот такую реальность. Она сошла с ума в свой какой-то другой мир. И Юнг говорил о том, а стоит ли ее оттуда возвращать. И не только он, многие психологи, психиатры, кто с такими сложными случаями работал, они задавали этот вопрос, потому что он правда есть. Да? Вот хорошо, вы ее вернете, то есть вылечить психически больного человека, это, по сути, вернуть его в реальную реальность. Вот вернете вы его, да, и что? Хорошо ли это, да? Кому от этого хорошо? То есть много таких вот вопросов, да, неоднозначных возникает в этой теме. С другой стороны, психическая болезнь – это выход за пределы того, что мы считаем нормой. И за пределами нормы это же не только плохое, но там и хорошее, там мы можем соприкоснуться с надспособностями психики. Есть множество интересных исследований, в частности, вот кому эта тема интересна, можете посмотреть фильм «Сплит». Это фильм о множественной, есть такое расстройство множественной личности, да, когда в одном человеке он переключается, он сегодня считает себя Васей 45 лет, а завтра Машей 18 лет, а завтра, Петей 6 лет и так далее. То есть личность, она распадается на множество разных разных личностей. То есть если у здорового человека у нас есть субличности, да, и вот у каждого здорового человека есть субличности, да, есть внутренний ребенок, есть внутренний родитель, взрослый, есть вот такой-то взрослый, такой-то, да, то есть разные такие проявления, но эти субличности у здорового человека, они знают друг о друге, да, и они, такое как частичное переключение, все равно есть некий центр, ядро личности, которое не меняется, да, вы сегодня немножко более игриво, да, включился ваш внутренний ребенок, а завтра вы пришли на совещание в свою компанию, вы более серьезный, да, включился ваш такой внутренний родитель, да, директор, но вы это вы понимаете, что вас зовут вот так вот, вам столько-то лет, вот все, вы все равно ядро сохраняется одно и то же. Так вот, у людей с расстройством множественной личности эти переключения, они очень такие вот глобальные, то есть одна личность не помнит о том, что есть другие, они как будто бы не знакомы, не связаны друг с другом. И да, это болезнь, это психическое расстройство, с одной стороны, с другой стороны, очень интересно есть исследование этих людей, которые показывают, что, например, есть множественная личность. То есть есть одно тело, а внутри множество центров сознания. И, например, когда в сознании правит бал личность Петя, а тело физически болеет диабетом. То есть человек диабетик. Когда переключается сознание и на сцену выходит личность Маша, тело меняет биохимию и уже не болеет диабетом. Это реальные вещи, реальные исследования.
Да? То есть вот это переключение в голове сразу же меняет тело, сразу же меняет биохимию тела, так что вот человек здесь есть диабет, здесь нет диабета. Понимаете, какая интересная история. То есть психические болезни, они всегда нам демонстрируют еще раз, это выход за пределы. И это показывает нам, что есть за пределами того, что считается для нас привычным. Да? Для нас считается привычным, что если у человека диабет, ну есть диабет. И да, он может там силой мысли как-то улучшить чуть-чуть свои показатели, там снять стресс и так далее, ну так, чтобы вот человек силой мысли переключил диабет в 1 секунду. Для нас это кажется невозможно. А вот эти психически нездоровые люди, которые за пределами нормы, они показывают, вот, пожалуйста, это есть. Карл Густав Юнг, кстати, о котором я уже здесь упоминала, он очень многие свои теории там, коллективного бессознательного, архетипов и так далее, такие вот базовые вещи, которые сейчас приняты во всем мире, он их изобрел, или как правильно сказать, начал формировать как раз во время работы с психически нездоровыми людьми. Потому что когда вот человек психически нездоров, у него происходят те же процессы, как у здорового человека, только более утрированные, более проявленные. Их легче пронаблюдать, увидеть механизмы этого и, соответственно, глубже понять работу и здоровой психики тоже. И, например, тот же Карл Густав Юнг, да, он заметил одну интересную вещь такую, что он, кстати, был первый психиатр, кто начал разговаривать со своими клиентами. То есть раньше психиатрических больных лечили как? Током и изоляцией. То есть их изолировали, чтобы они не причинили вред другим людям, и током воздействовали на них. Все, холодными ваннами еще тому. Карл Густав Юнг начал с ними разговаривать и пытаться уловить какой-то смысл в том бреде, который они несли. Ну, бред — это официальное название того, что говорит человек, который не в себе, да, то есть это не обидное слово в этом смысле. Он пытался найти некий смысл, он начал слушать, что они говорят, и в какой-то момент он заметил очень интересную вещь. Он заметил, что вот то, что они в бреду рассказывали, где они находятся, что там происходит, какие с ними приключения, да, вот эта параллельная реальность, она структурно полностью соответствует мифологической структуре. Ну, если вы интересуетесь мифологией, вы знаете, что, в принципе, мифы разных народов мира, они имеют одну и ту же структуру. Да? То есть одни и те же мотивы, одни и те же, да, там разные боги, разные названия, разные но структурно они похожи. И вот бред этих пациентов, он структурно напоминал мифы. Вот. И в эту сторону, да, Юнг начал думать, анализировать, изучать, экспериментировать, и постепенно он открыл существование коллективного, бессознательного и архетипов, вот таких вот общих структур для людей, да, которые, ну вот, общих образов, общих нарративов, на которых построена вся мифология, вся литература, все человеческие судьбы, да, мы повторяем одни и те же образы истории, перепроживаем множество раз. И он задал себе вопрос, как мой пациент с какой-то там швейцарской деревни, который никогда в жизни точно не мог изучать мифологию, это было начало 20-го столетия, там, да, вот, откуда он это знает? Постепенно, да, он пришел к тому, что он это знает, потому что у нас у всех есть доступ вот к этому общему информационному полю, коллективному бессознательному, где хранятся все эти образы, все эти нарративы, то, что Юнг назвал архетипами, то есть первичные формы, первичные истории. Вот. И это тоже произошло через соприкосновение вот с этим безумием. Поэтому, знаете, где вход, там и выход. Интересная такая вещь, вот слово пафос или патос — это одно и то же слово, да, по сути, ну, мы по-разному его произносим, но из греческого оно пишется одинаково, и это одно и то же слово. Пафос — это из древнегреческого божественное,
Да, ну, у нас сейчас пафос оно имеет такие немножко негативные коннотации, но в целом это что-то божественное. Да? И вот пафос божественное и патос, то, что мы говорим патология. Так вот, пафос и патос это одно и то же. Да? Где вход, там и выход. Вот. Безумие, оно и божествен, ну, то есть мы говорим безумие, то есть все, что за пределами ума. Ну, это и есть и божественное тоже. Вот, поэтому вот такая интересная история с психическим нездоровьем, с психической ненормой. И я думаю, что это очень интересная зона для нас, для психологов, которая помогает не только, да, изучить и помочь людям, которые страдают, но и заглянуть за пределы, да, и увидеть, на что мы способны, на что наша психика способна, и получить связь с чем-то большим, чем мы.